Добрый вечер, друзья. Это «Цена свободы» и я, Михаил Серкелей. Как обычно, по вторникам и четвергам в 6 часов вечера мы выходим в онлайн, в YouTube и Фейсбуке, чтобы обсудить наиболее важные темы, произошедшие за несколько дней, что у нас не было в эфире. Сегодня в выпуске мы поговорим о том, как в Кишиневе проходят протесты перед зданием президентуры и парламента. Протесты начались и анонсировались, и они организованы партией Шор. Сторонники Илона Шора разбили палаточный городок и обещают не расходиться, пока не будут выполнены их требования. Об этом протесте и о том, к чему он может привести, мы поговорим с Алексеем Пулбери, политическим комментатором и одним из ведущих программы «Триггер» на Журнал ТВ. Также на прошлой неделе в Гагаузию посетил спикер турецкого парламента Мустафа Шентоп. Это был очень скоротечный визит, заранее не анонсированный, и создается такое впечатление, что целью этого визита Мустафы Шентопа в Республику Молдова, было посещение Гагаузии и разговор с гагаузскими политиками. О значении этого визита, его важности мы поговорим с господином Демчогло, Юрием Демчогло, главой Ассоциации гагаузских обществ в Украине. Также в Украине развивается контрнаступление вооруженных сил Украины. Оно продолжается, оно замедлилось, но продолжается, и каждый день Украина освобождает свои территории и восстанавливает свою территориальную целостность. О том, как дальше может продвигаться контрнаступление в ВСУ, мы поговорим с Игалем Левиным, военным экспертом и офицером армии Израиля. Друзья, не забывайте на нас подписываться, делиться этим видео, ставить лайки, чтобы его увидело как можно большее количество людей. Ну а я готов перейти к нашему первому гостю. У нас на связи по скайпу Юрий Демчогло, глава Ассоциации гагаузских сообществ в Украине. Буквально через несколько мгновений мы перейдем к разговору с господином Демчогло. Не переключайтесь, оставайтесь с нами. Итак, друзья, мы вернулись в студию. У нас на связи по скайпу Юрий Демчогло. Господин Демчогло, здравствуйте, слышите ли вы студию? Хайролсун. Аушам Хайролсун Сизяда, Юрий, да, мы вас видим. Вот я бы хотел с вами на самом деле обсудить две темы. Вот этот визит и немножко коснуться сегодняшних новостей о том, что в России фактически готовят всеобщую мобилизацию. Но давайте начнем сначала вот с визита председателя парламента Турции. С вашей точки зрения, что мог бы означать этот визит? Это некое послание? Потому что он приехал очень быстро, этот визит не был анонсирован, о нем нигде не было сказано. Он, можно сказать, как гром среди ясного неба. И мы из публичных выступлений господина Шентопа видим, что как бы там передавали достаточно такие месседжи, непопулярные в Гагаузии. Вы как это расцениваете, господин Демчогло? Вы знаете, я вам хочу сказать, что это очень хорошо, что этот визит состоялся, потому что наши некоторые руководители Гагаузии, как говорят, учлар göklere. Они улетели в небеса и, во-первых, далеко от народа и далеко от реальности. От реальности, которая реально происходит сегодня в мире, в Европе и в Молдове в том числе. Реальность сегодня совсем другая, не та, которая была там лет 10 назад, 8 назад. И самое главное, что Гагаузия за всю историю существования, считаю, что последние несколько лет минимум занимается тем, чем должна заниматься. Это укреплением и культурного, и экономического составляющего Гагаузии. Гагаузия ушла в так называемый русский мир. Я не знаю почему. И некоторые депутаты в Народном собрании, и руководители исполкома Гагаузии последние пару лет ушли полностью в Россию, забыв, что есть другой мир, что есть Республика Молдова, что есть соседи, с которыми нужно дружить. И экономика Гагаузии в том числе зависит от экономического взаимодействия, торговли с соседями. Занялись политикой, и, к сожалению, не той политикой, которой надо было заниматься.
гагаузским языком, гагаузской культурой, гагаузской автономией практически не занимаются. Занимаются разборками и политическими или экономическими действиями, которые идут только ради собственного кармана. В народе никто не занимается. Но визит главы, вернемся к визиту главы Великого национального собрания, Milli Meclis турецкий, Büyük Meclis турецкий. Турция показала, что ей не безразличны будущее гагаузского народа, как одной из частиц великого тюркского мира. Некоторые, знаете, некоторые депутаты, там, некоторые личности на митинге говорят, мы русскоязычные. Это очень смешно, знаете. Наши предки очень плохо говорили по-русски. Мы говорим с большим акцентом, говоря по-русски, по-молдавски, по-украински, с большим тюркским акцентом. Нас сразу спрашивают, вы кто? Вот я общаюсь с украинцами, там, ты азербайджанец или ты татарин, меня спрашивают. Потому что чувствуют акцент, несмотря на то, что я вільно размовляю украинской мовою, а от гагаузского акцента мне никуда не уйти. И самое главное, Гагаузия забыла, что кроме того, что гагаузский народ действительно завоевал своей борьбой, наши предки, наши аксакалы завоевали Гагаузию, юридическим фактором ее державы, ее государственности, ее автономии стала Турецкая республика, а именно президент Сулейман Демирель, который в 1994 году стал гарантом между молдавской и гагаузской стороной. Если кто хорошо помнит, именно благодаря этому этот вопрос быстро урегулировался. Ни русскому миру, ни руководителям России, а именно благодаря Турецкой республике в 1994 году мы юридически получили свой статус. Молдавский парламент тогда очень быстро решил вопрос. Мало того, кто хорошо, если глубоко копнуть, Турция и финансово, и политически прогарантировала Молдове о том, что гагаузы всегда будут в рамках единой Молдовы. И я вам хочу сказать, сегодня начали кричать лозунги, что вот Молдова и молдавские политики, и наши некоторые гагаузские политики упрекают, что вот Молдова у нас отберет. Да, она ставит вопрос, потому что мы неправильно пользуемся. Гагаузия неправильно пользуется своими полномочиями. Только в политическом плане, вместо того, чтобы в культурном, экономическом. Но Турция в любом случае всегда будет гарантом, и благодаря Турецкой республике Молдова никогда не посмеет нарушить автономность Гагаузии в республике Молдова. Они должны это понять. Россия ничего не сможет сделать, а вот Турция как раз может сделать. Ну вот из основных... голос сегодня Турции. Голос Турции сегодня даже для Украины очень важен. Потому что сегодня, последние несколько месяцев, Турция создала платформу диалога. Первые месяцы войны никто ее не смог сделать. А именно Турция смогла сделать платформу диалога. Во-первых, вы знаете, что появился зерновой коридор. Благодаря Турции, благодаря хаб этой мониторинговой группы находится в Турции, в Стамбуле, где участвуют все стороны. Я вам скажу, если завтра какая-то из сторон захочет вести какие-то переговоры, то это 100% будет на базе турецкой платформы. То есть Турция сегодня является в этом конфликте очень важным, можно сказать, главным игроком. И даже я вам скажу, ни Макрону, ни Шольцу, никому не удалось тоже сегодня. Никто так не общается с Путиным, так как общается Эрдоган. Никому так не прислушивается даже Путин, который ничего кроме себя не видит, ни своего народа, но прислушивается к Эрдогану, потому что он более-менее может справедливо показать и справедливо сделать. Да, система турецкой власти тоже далека от демократичности, но Турция сегодня, Турция это справедливость. Турция видит справедливость в регионе и хочет справедливости в регионе. Я думаю, что если сегодняшние власти Гагаузии забудут о том, что реально их гарант на сегодняшний день может быть только Турция, результаты могут быть плачевные. Хорошо, вот опять же, я не знаю, там было, его визит был, как я сказал, очень таким скоротечным, там больше часа они
Он встретился Есть с такое выражение, Башканом. на упреждение у его визит был. Я думаю. Да. Он встретился с Башканом, он провел более чем часовую встречу с депутатами Народного собрания, и после этого они вышли и дали пресс-конференцию. Пресс-конференцию он дал, получается, ответил на вопросы местной прессе. И если резюмировать его основные месседжи, то они звучали, можно сказать, примерно так. Да? Сотрудничайте с официальным Кишиневым, президентом, премьером, спикером, учите родной язык. Турция и дальше будет вам помогать в реализации проектов. Конфликт Украины и России не принесет никому пользу. Турция старается... всего мира, и Турция с ними встречается, учить государственный язык, вы должны учить свой родной язык и так далее. Как вы думаете, эти месседжи в Гагаузии воспринялись или их не услышали? Вы знаете, эти месседжи, если я даже с Украины услышал, я не знаю, если их в Гагаузии не слышат, то я не знаю, есть пару гагаузских слов, не хочу их выражать, не хочу их озвучивать по-гагаузски, чтобы никто не обиделся. Но самое главное, вы знаете, мне нравится позиция Турции, несмотря на их прекрасные отношения с Российско-фашистской Федерацией, Турция всегда, даже при присутствии Путина и руководства России, говорила, что Крым — это Украина, и что Украина независимое государство. И в месседжах турецкого руководителя всегда говорится, что война должна закончиться возвращением Украины ее территорий. Турция принимает границы Украины только в границах 1991 года. Это главный месседж. И от этого никуда не уйти. Сегодня я вам скажу, что возвращаясь к тому, что Турция сказала, я хотел бы, чтобы наши гагаузские руководители, наш гагаузский народ услышали нашего брата, который каждый год нам не помогал. Хотим мы этого или нет, но Турция была самым крупным инвестором в экономику Гагаузии по объему безвозвратных инвестиций. Насколько я знаю, от 10 до 15 миллионов долларов каждый год через ТИКу, через другие программы бюджет Гагаузии получал международной материально-технической помощи. Никто за весь период существования в Гагаузии, никто так нам не помогал. Это первый экономический и финансовый фактор. Даже европейские гранты, они были немного меньше. Я уже не говорю про гранты, там, которых не было никогда, практически российских там, или прочих. Но Турция наряду с Европейским Союзом самый главный экономический друг Гагаузии. Партнер по развитию, так, да? Партнер по развитию. Партнер по развитию, абсолютно верно. Но у Турции есть еще один плюс. Он и политический партнер. Он своеобразный гарант. И как бы мы там не ругались с молдаванами, вы не ругались с молдаванами, Турция всегда будет на вашей стороне. На стороне Гагаузии. Гагаузия должна это знать. Она в обиду не даст, потому что в 1994 году она была гарантом. И первый тогдашний президент Турции, сегодняшний, там будет другой президент Турции. Турция никогда не уйдет от политики тюркского мира. Сегодня это лидер тюркского мира, а мы являемся ее составной частью. И как вы знаете, кто общался многие с турками, они говорят, что мы изюминка турецкого мира, потому что мы одновременно еще живем практически в центре Европы. Таких тюрков больше практически нет. Ну хорошо, а вот да, усилия Демиреля, безусловно, они были направлены на то, чтобы обеспечить, с одной стороны, территориальную целостность Республики Молдова. Эта позиция Турции неизменна, и это мы видели в заявлении председателя парламента. И в то же самое время, где-то воспоминания читал, мы недавно публиковали у себя статью, наша коллега сделала, да, вот к 19 августа, слова Демиреля Степану Топалу, да, первому и единственному президенту Гагаузской республики. Господин Топал, успокойтесь, вы очень маленький народ, вам нельзя воевать, то есть примите то, что вам дают, по большому счету. Но тогда была немножко другая ситуация. Сейчас у Турции есть возможность повлиять на
гагаузских политиков, учитывая, что ну, за многими из них стоит Москва, вполне возможно и финансово, и политически, и так далее. У Турции есть какие-то рычаги? Как вы это видите? Я думаю, первый рычаг, вот как раз мы должны бояться даже не больше, чем поругаться с молдаванами, чем в том, что к нам может прекратиться поступать финансовая помощь по турецким программам. Потому что пусть жители Гагаузии, Камрата, Чадарлунги, Булкамешт вот посмотрят вокруг, посмотрят на те больницы, которые были отремонтированы, на ту воду, которая была проведена, на те школы, которые были отремонтированы, на те автомобили, которые были куплены. И что сделала Турецкая Республика? То есть первым шагом, если Гагаузия не послушается совета нашего старшего брата, а именно Турция наш старший брат, а не восточный сосед Российская Федерация, именно Турция, считаю, наш старший брат на сегодняшний день. Если мы не послушаем всего, я думаю, что первое, что может быть, это уменьшение, а может и прекращение финансовой помощи. Да, многие скажут, не нужно нам турецких денег, но это только слова. Без экономики, мы дотационный регион. Экономика в Гагаузии, да, заработала, но не в такой мощности, чтобы сама себя содержать. К сожалению, насколько я вижу, несмотря на все кризисы, пандемии там, и прочее, бюджет содержания аппарата в Гагаузии, который, на мой взгляд, очень раздут, сегодня съедает большую часть бюджета Гагаузии. То есть, вы знаете, я как человек, который проработал в управлении области, знаю, что бюджет состоит из двух частей. Бюджет проедания и бюджет развития. Бюджет проедания — это то, что проедается на государственный аппарат и на составляющую там государства. И бюджет развития. Вот, к сожалению, бюджет развития Гагаузии, доля бюджета развития Гагаузии очень маленькая. Ну, да, и сегодня составляющая бюджета развития как раз это внешняя помощь, внешнее партнерство по программам, проектам и Европейского Союза, и Турецкой Республики. И первое, что может быть, это уменьшение или сокращение этих программ. А второе, даже боюсь говорить. Ну, хорошо, что-то более серьезное, кроме... Потому что, смотрите, мы же видим, что те люди, которые, кстати, говорят, что на встрече с председателем парламента Турции, с господином Шентопом, они вели себя как-то более сдержанно, хотя он говорил примерно то же самое, что говорил президент страны на этой встрече. Как-то они не огрызались с ним, наоборот, даже аплодировали ему, чего мы не видели с президентом Санду. То есть они поняли, что здесь нужно вести себя красивее или просто не осмелились? Я думаю, что не осмелились. Да, кстати, вы правильно заметили, что как раз председатель парламента турецкого говорил намного больше четкие и яркие вещи о том, что Украина — это независимое государство, про целостность Украины. Поэтому Майя Санду об этом говорил. Вы знаете, мне очень стыдно, я просмотрел там пару видеосюжетов и видеозаписей, мне очень стыдно за мой гагаузский народ. Какой бы ни был президент в Молдове, мало того, это еще женщина-президент, так как вели себя некоторые депутаты Народного собрания, это не подобающим в любом обществе, в том числе гагаузском обществе. Ни капли сайгалык, ни капли... Уважения, да? Я не знаю. Да, ни капли уважения к президенту и к женщине, к девушке. Понимаете? Это очень плохое отношение. Это показывает некоторых депутатов как минимум, как бескультурных личностей. Я уже не говорю о том, что то, что они говорили, уши вяли, понимаете? Они говорили какие-то там, как будто на базаре камрадском. Знаете, сплетни с камрадского базара. На камрадском базаре, думаю, были более содержательные дискуссии, чем да. Абсолютно, да. Это совсем не уровень представителя народа, понимаете? 3 созыва депутат, так никто не общается. Просто позор.
Господин Демчугов, наверное, последний вопрос. Вот сегодня практически целый день идут новости из России о подготовке к всеобщей мобилизации. Как вы на это смотрите? Как на это смотрит Украина? Вы знаете, мы в Украине знаем с первого месяца войны, что все пошло в России не так. Первый – это разгром российских войск под Киев, когда они вынуждены были отступить и освободить и Киевскую, Черниговскую область. Второй разгром, не просто разгром, а унизительное бегство российских войск с Харьковской области, когда сотни танков побросали, сотни оружий. Сегодня после Харьковской операции, Харьковско-Изюмской операции, Россия стала на первом месте по поставкам вооружений в украинскую армию. Ну да. И то, что сегодня... Российский ленд-лиз Ленд-лиз по-российски, да, получился. Да. И то, что сегодня дальше Россия за последние 1,5 месяца ни одного села не взяла. Ни одного села. Это нужно задуматься, в том числе нашим некоторым пророссийским гагарусам. Я их называю гагарусы. Это о том, что страна показала себя с очень плохой стороны. Страна, которая занимается не продвижением каких-то благих целей русского мира, в кавычках, а армия и страна, и руководство страны занимается, особенно армия, изнасилованиями, убийствами. Понимаете? Сегодня на тех землях, которые временно под контролем российской армии, массовое партизанское движение идет последние 2 месяца. Массовое партизанское движение. Сегодня Россия уже в агонии не знает, что делать, потому что хотят назначить сегодня 20 число, на 23 число резко сегодня хотят назначить референдум. Понимаете? Сделать фиктивный референдум. Да, мы знаем, в том числе Гагаузии, сколько времени нужно для подготовки референдума, который объявляется за месяц, за 2, нет, за 3 дня. Сейчас срочно соберут 20 бабушек на 1 миллион жителей. И сделать какой-то фиктивный референдум, но это минус для России, понимаете? Потому что Россия все меньше и меньше себе оставляет шансов для будущего переговора. А то, что Россия захочет переговоров в ближайшее время, я в этом не сомневаюсь, и запомните мои слова. В ближайшее время сама Россия будет инициатором переговорного процесса. То есть вы считаете, что... Ее солдаты массово начали дезертировать, массово отказываться от контрактов, ведут переговоры уже на Херсонском направлении, массово ведутся переговоры. Скоро будет Херсон под украинским, я в этом вообще не сомневаюсь, очень скоро. Потому что я общаюсь с нашими, в том числе гагаузами, массово пытаются уже сдаться, вести переговоры, сами сдаться. То есть сдаться в плен? Каждый день, каждая неделя будет только против России. Я уже не говорю, что сегодня, к сожалению, даже граждане России страдают. Сегодня никуда их не могут пустить. Сегодня гражданин Российской Федерации, кроме Турции, никуда не может поехать. Вы знаете, что на прошлой неделе даже соседние Латвия и Эстония запретили въезд российских граждан. По туристическим визам? По туристическим визам, да. Да, только если у них есть долгосрочная виза или бизнес-виза, другое дело, да, абсолютно верно. Но, к сожалению, для России все очень плачевно идет. К сожалению, руководство России сделалось, и я вам скажу одну вещь, мне такое ощущение, что целое поколение, может 2 поколения россиян будут страдать из-за этой ошибки российского руководства. То есть пройдет 1-2 поколения, и они будут вынуждены нести ответственность за своевременную ошибку российского руководства. То есть вы считаете, что всеобщая мобилизация в России, которая, очевидно, готовится сегодня, она не поможет вооруженным силам Российской Федерации переломить ситуацию и остановить контрнаступление Украины? Я думаю, что победа Украины и поражение России, исторически оно уже видно. Поймите, поверьте мне, который живет в этой кухне.
Господин Демчогло, спасибо большое. Желаем Украине выстоять, желаем украинскому народу восстановить свою территориальную целостность и как можно скорее победить в этой войне, чтобы как можно меньше жизней, напрасных жизней было потеряно. Спасибо большое. Да, спасибо. Друзья, это был Юрий Демчогло. Оставайтесь с нами. Мы перейдем к нашим следующим гостям и к следующим темам. Не переключайтесь. У нас на связи по скайпу Алексей Тулбури, бывший постоянный представитель Молдовы в ООН и в Совете Европы, политический аналитик. Алексей, здравствуйте. Слышите ли вы студию? Добрый день, да, слышу вас хорошо. Всех приветствую. Алексей, вот в Кишиневе начались вот эти вот протесты. Люди, которых там собралось большое количество людей, ну не знаю, большое, небольшое, кто-то говорит 40 тысяч, кто-то говорит 6,5. Партия ШОР анонсировала эти протесты, она их организовала. И они намерены оставаться там до того момента, пока не будут выполнены их условия. А их условия это, чтобы, там, не знаю, были организованы досрочные парламентские выборы и так далее. Вот с вашей точки зрения, есть ли у этих протестов потенциал и какова их на самом деле цель? Цель, очевидно, смена власти. Отправка в отставку правительства, провоцирование досрочных выборов и на волне недовольства, возвращение во власть таких людей, как ШОР, может быть, Плохотнюк, его окружение и так далее. В этом смысле, с моей точки зрения, особых перспектив у этого протеста нет. Почему? Потому что правительство нынешнее остается довольно популярным, хотя, естественно, есть вопросы, есть проблемы, и отправить его в отставку не получится. Это во-первых. Во-вторых, сам этот протест, он странен с той точки зрения, что за спиной его организаторами протеста являются члены партии или руководитель партии, который, с моей точки зрения, партией не является, является некой обкатанной политической технологией по подкупу избирателей. Эта технология была обкатана несколько лет назад на выборах мэра Аргеева, потом в Неспаренах, когда избирали Плохотнюка в парламент и так далее. То есть у этой партии нет идеологии, у этой партии нет программы, они то Монако строят в Молдове, то воссоздают колхозы. На самом деле единственное, что они делают, это подкупают избирателей. Вот за этим протестом стоит ШОР и стоит его партия. Про партию уже сказала, сам ШОР один из главных фигурантов дела кражи миллиарда. То есть человек, осужденный на 7,5 лет за мошенничество первой инстанции. И работая наша судебная система нормально, этот человек сидел бы в тюрьме. А партии бы этой не было. Поэтому сам факт проведения этих протестов в Кишиневе вызывает вопросы к тому, как работает судебная система, во-первых. И во-вторых, например, как работает полиция, потому что этих людей привозили со многих районов, транспортники. И это не проблема, что их привозили. Вопрос только в том, кто оплачивал транспортировку этих людей, кто оплачивал этих людей, если им давали какие-то деньги, и по какой статье расходов в партии ШОРа проходят эти средства. То есть полиция должна тут очень четко ответить на все эти вопросы. Если бы они работали более организованно и четко в этом смысле, то этих протестов не было. Ну, у меня довольно богатый опыт участия в протестах, я знаю, что Кишинев не очень выходит, а вот массовость это создается за счет привоза людей из районов. Кстати, да, вы имеете опыт, и вы наблюдали, я уверен, не один протест в этой стране. Чем этот протест отличается от тех протестов, что мы видели до сих пор? Протестов против Плохотнюка, протестов против Воронина, тот же протест Рожки. Ну, много протестов в Республике Молдова было. Этот протест имеет какие-то отличительные черты? Вы сказали, одну из них это подвоз массовых избирателей. Еще какие-то, если
Послушайте, вот протест, возьмем протест 2015 года, организованная платформой «Да» и другими оппозиционными силами, но ведущая роль отводилась платформе «Да». Была совершенно четкая политическая программа и лозунги против кражи миллиарда, против того, чтобы этот миллиард, возвращение миллиарда переложили на плечи населения, отставка правительства, досрочные выборы. Значит, по лозунгам, по отставке правительства это может совпадать, но по составу, по контингенту участия и по тем силам, которые организовывают эти протесты, это совершенно разные вещи. Повторяю, что за тем протестом стояли реальные оппозиционные силы с политической программой, с людьми, у которых были убеждения, есть убеждения, которые хотели изменения в стране, выступали против коррупции, выступали против воровства публичных денег, против возвращения в молдавскую реальность политики, потому что у нас сама политика была убита, то есть были, в общем, профанированы все процедуры демократические, включая выбор. И сегодня, когда мы видим несчастных людей, которые привезли, которые не знают, за что они выступают в большинстве своем, которые создают массовку за деньги и преследуют цели, выгодные, в общем, только организаторам протеста, но не этим людям. Потому что добейся эти протесты поставленных целей, отставки правительства, досрочных выборов и смены власти, во власть вернутся те, которые этих же людей обворовывали 10 лет. Вот они довели этих людей вот до этого нищенского состояния, именно ШОР, компания, плохотнюки, те, которые стоят за этим протестом. Они довели этих людей до этого состояния, сейчас дают им по 100-200 лев, чтобы они приезжали в Кишинев и, значит, изображали из себя протест против правительства, которому, повторяю, вопросы есть, но тем не менее это правительство пока никто не обвиняет в коррумпированности, в воровстве и так далее. Да, есть вопросы по компетентности, по скорости проведения реформ и так далее, но сравнивать нынешний кабинет с предыдущими это абсолютно некорректно. Поэтому, да, тут фундаментальная разница. Тогда люди выступали за страну, во имя интересов страны и общества, за изменения к лучшему. Сегодня объективно этот протест нацелен на возвращение к предыдущим практикам, с которыми мы боролись очень много лет. Ну хорошо, очевидно, что ШОР пытается сделать в стране революцию, и люди, которые стоят за ним. Да? Мы знаем, что революция, как правило, делается в столице, пассионарной частью общества. Это не самая пассионарная часть общества, мы видим там достаточно большое количество людей, ну, для которых 100, 200 или, может быть, 500 это достаточно такие серьезные деньги. Вы сказали, что как бы они приводят, можем ли мы сказать, что ШОР паразитирует на бедности этих людей, и люди просто туда идут для того, чтобы заработать дополнительные деньги? Ну, потому что мы видим большое количество сообщений о том, что людям элементарно платят. Та же организованная часть протеста. Организованно привозят еду, организованно разложили палатки, организованно принесли надувные матрасы. Как долго вообще это может продолжаться? Вы говорите, что правоохранительные органы не реагируют. То есть получается, что мы будем это наблюдать бесконечно долго, до тех пор, пока не закончатся деньги на протест? Это я когда говорю о том, что полиция не реагирует, я не имею в виду действия полиции по физическому разгону этих протестов и так далее. Раз они уже приехали, эти люди имеют право на эти действия. То есть объективно законодательство позволяет протестовать. Я один из активных участников протестов и принципиальный противник физических действий со стороны полиции против протестующих людей. Но согласен, я говорил о том, что они должны проверить финансовые расходы партии и источник тех денег, которые были потрачены на организацию этого протеста, потому что такого рода протесты без денег ШОР организовать не мог. Эти люди не пришли по собственной инициативе, это совершенно очевидно. Они не понимают, зачем приехали, непонятно, какие у них цели, они не могут это сформулировать. Им дали денег, сказали, поезжай и, значит, размахивай флагами там, и так далее. Значит, насколько перспективен этот протест? Да, у нас
в нашей недолгой, но тем не менее политической традиции считается, что вот эти палаточные городки, когда начинаются, это предпоследняя фаза протеста. После этого, значит, кода, да, разрешение, либо в одну, либо в другую сторону. Но это у нас было только в 2002 году, когда палаточный городок разбили между парламентом и президентурой сторонники ХДНП. И во главе протеста был Юрий Рожко. Да, тогда был организован национальный круглый стол, все как-то так разрешилось диалога между властью и оппозицией. Оппозиция чего-то добилась. В 2015 году палаточный городок в общем не привел к результатам, власть игнорировала и один, и другой палаточный городок, потому что их было два. Этот палаточный городок — это форма, за которой не стоит содержание. Я согласен с тем, что вы сказали в начале, что да, Шор манипулирует этими людьми и манипулировал изначально. Вы сказали, паразитировал, а я, ну да, паразитировал, по-моему, хорошее слово. Он использует этих людей, нищету этих людей, использует для того, чтобы очень маленькими такими подачками, тут даже не назовешь по-другому подарками, подачками, значит, использовать этих людей для участия в такого рода протестах. Ну, он использовал их и в других протестах. Приезжали какие-то женщины, там протестовали против его ареста и так далее. Помним, приезжали сторонники его партии, мешали протесту демократической оппозиции в 2018 году на День независимости, если вы помните, был такой скандал, не заняли центральную площадь и так далее. То есть это очень в стиле Шора. То есть абсолютно бандитское формирование, не имеющее ничего общего с политической системой страны, которая, с моей точки зрения, хотя я не людоед, я принципиальный противник такого рода действий, но в этом случае я считаю, что эта партия должна быть исключена из реестра политических формирований Молдовы. А Шора надо привозить домой, и пусть он предстанет перед судом, в его отношении суд должен высказаться и так далее. Поэтому в этом смысле, конечно, официальные структуры, органы Республики Молдова должны быть более принципиальны и более действенны. Но мы видим немножко другое развитие вот этого всего, геополитическое, скажем так. Да? Мы видим, как российские СМИ начали называть Илона Шора лидером молдавской оппозиции. Что случилось? А как же Игорь Додон? Потому что до сих пор Москва делала ставку на Игоря Додона. Неужели Москва изменила, получается, ну как бы сделала ставку на Илона Шора в этом? Или это всего лишь навсего действия российской пропаганды, которые ни в коем случае не состыкуются там с действиями, не знаю, администрации Кремля? Как можно это интерпретировать? Ну, слушайте, я этот тезис повторяю в различных контекстах очень много раз, что после 24 февраля все изменилось. После того, как Россия развязала эту агрессивную войну в Украине, процесс деградации политического класса, внутренней политики и внешней политики Российской Федерации ускорился. Поэтому понятно, Кремлю хочется продолжать влиять на события в Республике Молдова, но мне кажется, что у них уже нет никакой возможности. Додон, да, Додон вообще перестал быть политическим фактором, он пытается каким-то образом влиять на то, что происходит в партии социалистов, но в самой этой партии, по всей вероятности, Додона не хотят в качестве такого лидера из-за кулис. Инициативу взял на себя вот в этом сегменте пророссийском, так называемом пророссийском, мы их называем левыми и так далее, но ничего ни левого, ни доктринального эти партии не имеют. Они оппортунистические партии, потому что социалисты сначала левые, потом глубоко консервативные партии, коммунисты Воронина тоже такой праворадикальный набор ценностей, включая гомофобию, антизападничество, там традиционные ценности и так далее. И Шор, который сегодня пытается сыграть пророссийскую карту, потому что хочет получить в лице российского руководства сильных покровителей. Но это битая карта. Битая карта для Шора, и Шор битая карта для Кремля. Потому что Шор в
в Республике Молдова вообще воспринимается международными нашими партнерами как бандит. Он бандит и есть. И тут репутация не изменится. Ну и сам Кремль сегодня, значит, это Россия, страна-изгой, преступное государство, находящееся в международной изоляции. Вот они друг друга, так сказать, пытаются использовать для каких-то своих целей, но это очень... Политического развития это не получит. Я думаю, что вот этот элемент геополитический, который вы упомянули, важно об этом говорить, потому что он есть. Он говорит о том, что поползет в Москву договариваться о газе. Он послал эту несчастную свою делегацию договариваться о ценах на газ для Аргеевского района и так далее. Все это попытки представить себя в роли такого серьезного политика, с которым говорит Москва, который способен решать задачи, но это всерьез никем не воспринимается. Посмотрите, да, они привезли какое-то количество людей, но эти люди привезены. С Шором больше никто не вышел. Другие политические силы на этот протест не выйдут. Более того, сейчас раздаются, и очень громко раздаются, и слышны эти голоса, которые говорят о том, что с Шором нельзя выходить, потому что это дискредитация. Это выходить на протесты с бандитами. И эти голоса слышны из так называемого левого сегмента политического спектра Молдовы тоже. Ну, хорошо, тогда у меня два вопроса здесь, если вы позволите. Первый, мы видим попытку заигрывать коммунистов с партией Шор. И что это? Допустим, тот же Константин Старыш был с этими двумя депутатами партии Шор в Москве, встречался с Слуцким. То есть это получается, что Воронин как бы не до конца поддерживает, или партия коммунистов не до конца поддерживает. К чему это заигрывание? И второй вопрос. Вот эта вот московская поддержка партии Шор, она позволит ему расширить базу своего электората в Республике Молдова, или это никак не повлияет на расширение этой базы? Начну с первого вопроса. Я партию коммунистов в нынешнем ее состоянии вообще перестал считать субъектом молдавской политики. До того, как Додон почему-то решил реанимировать этот политический труп и протащил в парламент 10 коммунистов во главе с Ворониным, и вот Воронин корчит из себя там какого-то важного политического деятеля. Присоединится он к Шору, не присоединится к Шору, партия, которая набирает там 3% или менее 3% на выборах, это после того, как они брали под половину электората, участвовавшего в выборах, они сегодня берут в пределах статистической погрешности, не имеет значения. Будет он с Шором, не будет Шором, это, так сказать, для судеб Молдовы это не имеет никакого значения. Что касается усиления поддержки, парадоксальным образом, даже на фоне происходящего в Украине, на фоне того, что Россия показала всю свою никчемность и политическую, и военную, оказалось, что там нету ни экономики, ни армии, ничего нету. Вот за 20 лет правления Путина они просто уничтожили эту страну, навозили, понимаете, это Россия потеряла авторитет на международной арене. Выяснилось, что они ничего не могут производить, кроме как газ и нефть, которые добывают из земли. Скоро и это не смогут продавать и так далее. Вот, несмотря на все это, у нас в Молдове число сторонников Российской Федерации довольно велико. И, по всей вероятности, это такая технологическая уловка, заявлениями о том, что Шор их главный партнер, позволяющая вот этих избирателей реориентировать на партию Шор. С партии социалистов или с партии коммунистов там мало поддержка, с партии социалистов в первую очередь. Насколько это удастся, посмотрим. Все надо рассматривать в динамике. Какова будет реакция молдавского государства на происходящее? Каковы будут изменения на фронте? Потому что события ускоряются. Как это не парадоксально звучит, но все,
что происходит в Молдове, вокруг Украины, очень сильно зависит от того, что происходит на фронтах в Украине. Контрнаступление вооруженных сил Украины в Харьковской области, успехи в Луганской области, освобождение на юге, в Херсонской области и так далее, может привести к таким изменениям, когда уже на Россию вообще никто не будет ориентироваться. Россия окончательно перестанет быть фактором внешней политики или фактором влияния на постсоветском пространстве. Сейчас, посмотрите, мы говорим о том, что у нас появляется реальный шанс решения приднестровского вопроса, потому что из этой формулы разрешения конфликта исчезает Россия, которая, в общем, была инициатором создания этого конфликта и все 30 лет занималась только тем, чтобы не дать Кишиневу и Тирасполю и международному сообществу этот конфликт разрешить, так как надо разрешить. Теперь России в этом смысле нет, и у нас появляется возможность мирным, повторяю, мирным, чтобы исключить спекуляции политическим путем этот конфликт решить. То же самое касается и политического класса Молдовы. Полная дискредитация Российской Федерации приведет в том числе к переформатированию политического класса. Так называемые пророссийские партии перестанут быть фактором, серьезными субъектами молдавской политики, потому что они ничего не смогут, и сегодня они не могут предложить. Кроме того, что поедем в Москву, поцелуем ботинки Путина и вымолим для себя более дешевый газ. Но нету этой опции. Она существует только в головах у Шора и у других людей. После полного военного разгрома и политического фиаско России у этих партий наступит фиаско в Молдове. Им предложить ничего больше не получится. Россия перестанет быть таким полюсом притяжения. Ничего политически привлекательного, экономически привлекательного ни эти партии, ни сама Россия предложить населению бывших советских республик не сможет. Поэтому разрешение и начало таких фундаментальных перемен, оно очень близко. И оно напрямую связано с тем, что происходит в Украине сегодня. То есть, в качестве уточнения, правильно я понимаю, что то, что вы хотите сказать, что электорат, который сегодня слушает или смотрит, или оглядывается на Путина, оглядывается на Кремль, и смотрит, на кого сделает ставку Кремль, да, он перестанет его слушать? То есть молдавский электорат, ориентирующийся на Путина и на Россию, он перестанет слушать Россию в данном случае? И в случае, если будет развиваться в том направлении, в котором это сейчас развивается в Украине, то есть поражение военное Российской Федерации в войне в Украине? Военное поражение России приведет к тому, что из Москвы либо пойдут другие совершенно месседжи, либо то, что будет исходить из Москвы, никого больше не будет интересовать. Потому что то, что сегодня Москва предлагает, я не знаю, кому это может быть интересно. Это не привлекательно. Жить, сказал один из комментаторов, так сказать, что строили империю, построили концлагерь. Мы хотим, я не думаю, что и сторонники Кремля недавние, и противники хотят жить так, как живет сейчас население в Российской Федерации. Свободного слова нет, политическая изоляция, полное отсутствие правосудия, без исключения Совета Европы нет даже возможности защитить себя в Страсбургском суде и так далее. То есть это такой авторитарный, стремящийся к оформлению в тоталитарный политический режим. Я не знаю, кого это может привлекать. Мы видим, что происходит в Грузии. Аресты и наказания. Я прошу прощения, я вас перебил, но вы наверняка следите за ситуацией в Гагаузии. Вы видите реакцию. И вот Гагаузия — это та часть Республики Молдова, которая до сих пор, к сожалению, почему-то ориентируется на Россию. Вот что делать с этим? Понятное дело, что там аргументы и ваши, и наши говорят о том, что, господа, что там привлекательного? Ничего привлекательного нет. Но по-прежнему мы видим очень много людей солидаризируются с тем, что делает Россия, к сожалению. И до сих пор оглядываются на Россию и делают свой выбор, исходя из того, что будет делать или что говорит Россия. Вот такие изменения, которые происходят сейчас
с увеличивающейся скоростью, они будут восприниматься и в Гагаузии, и в остальной Молдове. Для меня удивительно, конечно, что люди не понимают до конца, что после 24 февраля все изменилось. Все изменилось. Уже нет той России, о которой мы читали в книгах, смотрели в кино, или Советского Союза того и так далее. Той общей родины. Путин все дискредитировал, все растоптал. Это один аспект. Второй, по поводу Гагаузии в частности. Значит, я много раз говорил, повторюсь сейчас. Я считаю, что гагаузский народ — это чуть ли не самые большие молдавские патриоты. Молдова — это родина гагаузов. У них другой земли нету. И это очень мудрый народ. И они разберутся, что есть добро, что есть зло. Теперь вот визит Майи Санду. 2 встречи было? Или 3? 2. 3. Показать. 3 было, 2 очень показательные. Одна была в университете, и я высказался по поводу этой встречи. Я сказал, что вот это настоящее Гагаузия и будущее Гагаузии, и будущее Молдовы. Вот в университете с Майей Санду встречалась будущее Молдовы. Был прекрасный разговор. Президент выступал, задавали вопросы. Никто не останавливал, прерывал президента, потому что люди хотели услышать, что говорит президент, хотели задать свои вопросы. Это будущее Гагаузии. Есть вторая Гагаузия. И мы ее частью увидели в Народном собрании Гагаузии. Но это не вторая Гагаузия, это вторая Молдова. Вот у нас в общем Гагаузия такая же, как и вся остальная Молдова. Ну, со своей спецификой, конечно, там электоральный выбор, электоральное поведение, оно более такое очевидное за пророссийские партии. Но это, с моей точки зрения, будет меняться. Я повторяю, что абсолютно уверен в том, что Гагаузия это самородок наш Молдовы. Гагаузия это та часть Молдовы, которая будет развитие, на которую мы можем положиться. Посмотрите, после этой встречи, после этого визита пришло письмо в Кишинев из Народного собрания, где депутаты выразили свое сожаление по поводу того, что не получился разговор, и попросили там, значит, помощь в построении районной больницы. И поэтому диалог будет, и некоторые вещи очень медленно происходят, инерция очень сильна, но они будут происходить, и люди эти изменения почувствуют, и я верю, что и Гагаузия, и остальная Молдова смотрит в будущее, а не в прошлое. Прошлое разрушено, все, Путин окончательно поставил крест на том, что мы когда-то считали возможным возвращение в Советский Союз некий там и так далее. Нету этого. Даже евразийской интеграции как таковой, по-моему, уже нету. Потому что она сейчас концентрируется не вокруг России, а вокруг Китая. Это мы четко увидели и в Самарканде, вот сейчас на саммите стран ШОС. Поэтому у России, у этого пространства даже политической программы ни для Гагаузии, ни для Молдовы, ни для Белоруссии, ни для Грузии, ни для Украины нет. Ну, с Украиной тут вообще все понятно. Ну и с нами все понятно, что между нами и Россией и Украина это такой фактор географический, который становится геополитическим. Понимаете, мы не можем оставаться пророссийским анклавом тогда, когда Украина побеждает эту Россию в справедливой войне и становится чуть ли не главным фактором безопасности и защиты демократических ценностей на европейском континенте. Наш выбор сделан, тут возврата к прошлому нет. Алексей, спасибо большое. Благодарим вас за то, что пришли к нам в эфир и прокомментировали ситуацию. Будем видеть вас еще. Успехов. Вам тоже. Друзья, у нас на связи по скайпу Игорь Левин, военный эксперт, офицер армии Израиля. Игорь, здравствуйте, слышите ли вы студию? Приветствую.
Мы вас тоже рады приветствовать. Вот хотели бы с вами поговорить о контрнаступлении ВСУ. Практически всю Харьковскую область отвоевали, и продолжается контрнаступление практически по всем фронтам. Ну, там за исключением, может быть, Бахмута, исходя из того, что мы видим по военным сводкам. Скажите, пожалуйста, вот это вот контрнаступление успешное ВСУ, это в чем его причина? Это в том, что Залужный такой хороший военный командир, или там проблемы еще и в российской армии, или все вместе взято? Да, это все вместе взято, это комплекс причин. Несомненно, Залужный талантливый командир. В целом, эти 7 месяцев войны дают нам уже достаточно информации, достаточно количество фактов всевозможных и так далее, чтобы давать оценки. Залужный, конечно же, но не только Залужный, но и другие командиры, более младшие. Вообще очень компетентный командирский состав, который готов учиться, готов, он гибкий, он готов подстраиваться под реальность, оперировать теми силами, которые есть, и решать задачи, отталкиваясь от того, что дано, а не от того, что хочется. То есть, плюс отсутствие страха, отсутствие страха у средних, старших командиров, вплоть до верховного главнокомандующего, сообщать плохие новости. Мы хорошо знаем, что если Украина где-то приходилось отходить, отступать в новые рубежи, это все не подавалось в СМИ или где-то на официальном уровне, как какой-то, не знаю, пытались как-то завуалировать. Это все честно так и говорили, да, отошли, да, потеряли и так далее. Всего этого нет у ВСРФ. Там, во-первых, нет инициативы, нет никакого таланта. То есть нужно понимать, что российский военачальник, командир, особенно генералы, они, например, как российские чиновники. То есть военный деятель российский — это чиновник, только военный. То есть они очень узко мыслят, они боятся передавать информацию наверх, вышестоящим. Плохую информацию, естественно, речь идет. Они не гибкие, они не могут действовать оперативно, гибко, когда ситуация стремительно меняется. А это у нас был блицкриг, то есть молниеносный удар, молниеносное наступление. Ситуация менялась каждую минуту буквально, то есть даже не 10 минут, а каждую минуту. То есть, скажем, через полчаса, если у вас есть рапорт, что происходит, он уже не актуален. Через полчаса картинка поменялась абсолютно. Потому что мы понимаем, техника проходит километры, десятки километров за полчаса и так далее. Когда у вас ситуация меняется так стремительно, вы должны действовать моментально, гибко на местах, без боязни отчитываться наверх. Мы хорошо знаем, что у них же там постоянно одни только победы, операция продолжается, у них там так называемая специальная, все хорошо. Несложно было представить, как там средние звенья, какие-нибудь полковники должны были передавать информацию наверх, что у них все разваливается, рассыпается, и люди бегут. Мне сложно это представить. А когда они на это решались, ситуация уже полностью менялась на поле боя, надо было принимать решения. Теперь принимать решения — это тоже страшно, потому что это ответственность. Видимо, они хотели, русские военачальники, чтобы ответственность была принята на самом максимальном уровне. Поэтому так тянули. То есть каждый боялся принимать на своем уровне у себя. Те, кто отвечают за участки в Изюме конкретно, в Балаклее и так далее. И они передавали эту информацию наверх, как-то сглаживая углы, не давая полную картинку и ожидая, что примут на самом верху. Но на самом верху мы видим, что в конечном итоге приняли свернуть всю группировку, увести ее из Харьковской области, чтобы она избежала уж полнейшего разгрома. Но это так разгром, то есть больше 100 танков, сотни боевых машин, огромное количество боеснарядов брошено, реактивных снарядов. То есть это колоссально, это, как часто говорят, ленд-лиз. То есть кремлевский ленд-лиз для Украины. То есть, Россия присоединилась к ленд-лизу тоже. Потому что в исправности, то есть брошенные танки исправные, брошенные машины исправные, передано это все в руки ВСУ, что несомненно хорошо, конечно же. Плюс на успех повлияла, естественно, подготовка, планирование. Подготовка грамотная, разведданные, работа разведки. То есть это огромное количество факторов, которые вместе сошлись, как звезды, встали в нужный момент у нас. Это, несомненно, грамотное построение операции. То есть у нас было несколько ударов, в том числе удары на Херсонщине. Я для зрителей подчеркну, что на войне всегда у вас есть несколько ударов, если вы наступаете, но только один удар будет основным, остальные удары сковывающие. И военная хитрость, то есть военное искусство заключается в том, чтобы обмануть врага, чтобы он не знал, где удар будет сковывающий, а где удар будет основным.
И здесь получилось, то есть они не ожидали удара вот, в Харьковской области, да еще в таком непредсказуемом, казалось бы, самом неудобном месте, вот, в линии фронта, но именно там получилось вспороть оборону и выйти на оперативный простор. Ну вот я, конечно, безусловно, ни в коем случае не хочу умалять, безусловно, украинская армия и командование действуют очень, очень талантливо в этой ситуации, но было мнение, что российские военачальники просто саботируют из-за того, что Путин взял фактически управление этой войной в свои руки, и это был некий саботаж с их стороны. Ну, типа, как бы, если ты такой умный, управляй сам. Или или это не так, а российская армия отступает по той простой причине, что с таким количеством войск ну, просто невозможно удержать фронт на такой протяженности. Как вы это объясните? Ну, это не имеет значения, даже если оба места имеют быть. То есть почему им не хватает людей? Ну, потому что их громят. Потому что этих людей кто-то им убивает. Их десятки тысяч вообще-то людей потери убитыми, а суммарно потери больше 100 тысяч. Даже, кстати, по самым там скромным и консервативным оценкам, вот, включая боевиков из РДЛО российских, включая всяких вагнеровцев и так далее. То есть, если не хватает людей, то это тоже следствие сопротивления ВСУ эти 7 месяцев. То есть, это все равно заслуга ВСУ. Безусловно. Если бы ВСУ не сопротивлялись бы, то им бы хватало людей и удерживать этот фронт. Это первое. Теперь, генералы, смотрите, если у вас организованный грамотно боевой участок, это же не один генерал управляет, это целая система, как оркестр. У вас есть лейтенанты, капитаны, майоры, подполковники, полковники и так далее. Вот. Вы не можете со всеми сговориться. То есть, если враг наступает, и у вас есть армия, которая построена по западному образцу, где есть инициатива на местах, то на месте капитаны, майоры организуют свои боевые участки, они будут сопротивляться. То есть, как минимум, если это вопрос о саботаже, то мы увидели хоть какое-то сопротивление. Здесь же была потеря управляемости и разгром, то есть потеря техники такая огромная. Плюс, если генералы действительно хотят, там, не знаю, вот как-то против Путина пойти, они бы не бросали столько техники. Эту всю технику не может Россия произвести вот так сразу. То есть потеря первой гвардейской танковой армии — это на десятки лет восстановления в нынешних условиях. А в самых идеальных тепличных, то есть если снять с России все санкции, если убрать на нее весь прессинг и так далее, вот, открыть там, границы, экономику и все это годы восстановления. То есть если завтра эти генералы хотят скинуть Путина, им нужны эти танки, эта армия. То есть тут с какой стороны не посмотреть, заслуги, естественно, Украины. Даже если было место быть, какие-то генералы плюнули, сказали: катись, оно все, пусть оно горит, как говорится. Пусть оно горит, это тоже следствие как раз успешного сопротивления с месяца ВСУ. Потому что если бы оно не было успешным, то вообще-то как бы Киев был бы взят, я напомню, что вы пытались захватить. А здесь мы видим, как у нас поменялась картинка. Вчера только буквально они грозились, их пропагандисты, сейчас возьмем в Киев, и бои на минуточку были в предместьях Киева, то есть они пытались войти действительно. И 7 месяцев их развивают на Харьковщине, где они бегут, бросая всю технику. То есть все эти вещи надо смотреть в совокупности всей военной кампании, то есть России в Украине. Это важно, потому что Россия сегодня пытается так вот по Орвелу полностью это убрать, как будто не было никакой вот там идеи скинуть нацистов, наркоманов, как говорилось, денацификации и так далее. Сейчас они всего лишь говорят, у нас вроде бы там какие-то ДНР, ЛНР, так называемые, вот защита Донбасса, якобы вот это все. И изначальные вот цели, когда то, что они заявляли, оно как бы как-то так задвигается вот куда-то, вот, пытаются это скрыть, забыть, замять, вот, убрать, в том числе пропагандисты. Поэтому надо всегда это в совокупности смотреть. Вчера вы как бы столицу штурмуют, сегодня под Харьковщиной вас громят, и вы сотни танков бросаете. Ну вот стоит ли дальше ждать такого молниеносного контрнаступления, или российская армия сообразила, или украинская армия подтягивает логистику и боеприпасы? Чего нам ждать, допустим, ну, в ближайшие недели или месяцы? Контрнаступление, несомненно, будет продолжаться. В плане молниеносности и так далее, все это зависит от многих факторов. Это от логистики, это от разведки, это от резервов, которые есть у Генштаба. Эти все данные знает только Генштаб, поэтому вот я не в Генштабе, поэтому тут невозможно говорить. Кто вам будет говорить, точно оценки давать, тут будет просто гадать, пальцем в небо тыкать. Вот. Но наступление продолжается. Кстати, вот освобождены 2 населенных пункта под Лиманом. Вот сегодня вот были, как раз утром стало известно. То есть Украина продолжает давить и успешно освобождает дальше населенные пункты. И на Херсонщине, кстати, несмотря на то, что этот удар был менее скромный, чем в Харьковщине, но все равно это наступление успешно. Там освобожденные населенные пункты много, десятки.
в том числе крупные, такие как Высокополе, где тысячи населения, тысячами их числяется. Вот это не какие-то там богом забытые села, а такие призраки. Вот это населенный пункт с железнодорожной развязкой, кстати, железнодорожным узлом. То есть такой важный населенный пункт. И они тоже освобождаются, несмотря на то, что там это не молниеносно. Вот. Думаю, прессинг и освобождение населенных пунктов будут продолжаться до вот глубокой зимы, когда будут холода и погода полностью заставит фронта максимально остановиться. А весной 23 года, да, контрнаступление Украины продолжится с целью деоккупации всех территорий. Мы видим и явная нехватка человеческих ресурсов в вооруженных силах России. Мы видим, как Пригожин, и как бы уже в России этого не скрывает, как Пригожин ездит по российским зонам и вербует заключенных. Вот скажите, пожалуйста, как это повлияет на боеспособность российских вооруженных сил, если вообще их можно считать частью российских вооруженных сил, и что произойдет с Россией после того, как им обещают полгода войны на фронте, и через полгода им обещают, грубо говоря, снять все обвинения и освободить на волю. И по сообщениям российских расследователей мы знаем, что Пригожин ездит не только по зонам строгого режима, но и по зонам особого режима. То есть, грубо говоря, рекрутирует достаточно таких, самых отъявленных негодяев из зон. Вот как это повлияет на боеспособность российской армии? Поможет ли это российским вооруженным силам? И какой социальный эффект это создаст потом, когда все это закончится? Перед тем, как ответить на вопрос, нужно, чтобы зрители понимали, что такое из себя представляет ЧВК Вагнера. Называют это ЧВК, частная военная компания, но это не ЧВК. Просто это устоявшийся уже такой вот термин в СМИ. И даже многие военные специалисты продолжают называть ЧВК по привычке. Вот. На самом деле, правильно говорить группа Вагнера, потому что это теневая армия Кремля, то есть это государственное образование, она снабжается Кремлем. То есть когда там у вагнеровцев есть какие-нибудь бронетехника или даже самолеты, как мы обратили внимание, вот в Украине уже появились, это не часто, то есть они не купили где-то на черном рынке, это Кремль поставляет. То есть группа Вагнера — это теневая армия Кремля, это не часть ВСРФ, естественно, это просто вторая еще армия. То есть вот у Кремля есть ВСРФ, официальная армия России, а есть еще группа Вагнера, вот такая вот есть группировка, сейчас говорят 9-10 тысяч человек. Небольшая такая вот корпус, дивизия такая, вот это размер дивизии. Вот. Начиналось все там с 1000 человек, скажем, это вот там бригада, началась с бригады, сегодня это дивизия. И теперь к вопросу о вербовке заключенных. Вот. Особенно вот там в таких опасных, там уже в СМИ даже ходило, что каннибала вот он завербовал, Пригожин. Вот. Что вполне возможно, почему нет. То есть там каннибалы сидят, завербовать что нельзя. Можно. А нужно понимать, как будут использовать этих заключенных. Самые вагнеровцы, группа, то есть это такие псы войны, вот, военные, которые понимают, куда они идут, они понимают, что их могут бросить, они понимают, что их могут, от них могут просто отмахнуться, утилизировать. То есть, кстати, это все понимают самому, как бы, в группе Вагнера. А для них просто война — это вот главная такая стезя жизни. То есть вот они себя в ничем другом не видят и не хотят. Вот. Такие люди, кстати, везде есть, в любой стране, и Россия просто смогла вот аккумулировать, найти этих людей, вот, вычленить их и сделать эту группу. Теперь вот такие вот заключенные, естественно, их подготовка будет не самая ахти какая, плюс здоровье, естественно, мы понимаем, что это не самые такие вот здоровые ребята и так далее. Их используют просто как пушечное мясо. То есть в самом Вагнере есть две группы бойцов. Есть костяк Вагнера, это профессиональные такие воины, которые вот такие вот псы войны, они занимаются годами военной подготовкой, они вот помешаны на войне в прямом смысле этого слова, они постоянно тренируются, готовятся, максимально тактикульно, вот всевозможными себя там вооружаются, самыми лучшими разгрузками, самыми лучшими там снаряжением. Все не штатно, это все не из ВСРФ снаряжения, то есть военная форма. У них есть на это возможность, мандат, то есть они не обязаны быть экипированы как вооруженные силы России, то есть не могут там из военторгов вооружаться, как хотят. Вот, и они плюс-минус, действительно, у них есть мотивация воевать, вот, и они умеют плюс-минус воевать. А остальная масса вагнеровцев, тысячи, это такое пущенное мясо, их посылают вперед. Естественно, Украина по ним открывает огонь, выявляет так свои огневые точки, то есть где находятся украинские пулеметчики, гранатометчики, позиции, секреты и так далее, и так далее. И вот, а профессиональные вагнеровцы, костяк, которые сидят немного в тылу, за ними, вот за их спиной, выявляют, видят, какие точки выявлены, по ним уже работают профессионально, то есть там уже с помощью ПТРК, с помощью снайперского оружия, с помощью штурмовых групп и так далее, и так далее. Поэтому то, что им обещают, 95% заключенных будут утилизированы, погибнут на этой войне, 5% может быть кому-нибудь из них что-нибудь заплатят и освободят, амнистируют, какой-то мизер. А это набор просто пушечного мяса, это не попытка из них вышкалить, сделать профессионалов где-то.
Ну, вот, кстати, нас показывают кадры того, как Пригожин вербует заключенных в зоне. Вчера, грубо говоря, появилась информация, что, по-моему, на Запорожском фронте уже используются иранские беспилотники. Ну, во-первых, можете ли вы это подтвердить? И второй вопрос в связи с этим. Какова может быть реакция Израиля? Потому что, насколько мы понимаем, что Иран произвел беспилотники на основании одного из беспилотников, который ему удалось сбить, беспилотник израильской армии, и из этого что-то смастерить свое. Есть также мнение, что Иран не мог предоставить России беспилотники просто так. Вполне возможно, он предоставил беспилотники в обмен на помощь в ядерной программе Ирана. Скажите, пожалуйста, какова может быть реакция Израиля, потому что все мы понимаем и все мы знаем, что ядерная программа Ирана, она нацелена прежде всего против Израиля. Потому что мы видим, что Израиль как бы сохраняет такую позицию, не хочет ссориться с Россией, для того, чтобы не усложнять себе ситуацию на Ближнем Востоке. Но вот эта ситуация может ли стать каким-то поворотным моментом в этой войне и в позиции Израиля? Значит, первого вопроса. Найдены обломки, похожие, да, вот на иранские. Видимо, да, возможно, это иранские. Вот. Это ничего этого удивительного нет. Какое-то ограниченное количество этих беспилотников они могли передать, они никак на общую картинку боевых действий не повлияют. Теперь, что до Израиля. Нужно всегда разделять официальную позицию Израиля. Кстати, это не только насчет войны российско-украинская, это вообще типичный почерк поведения Израиля. Так вот, официальную позицию Израиля, что он официально делает, там гуманитарное снабжение, обеспечение. Израиль официально передает, например, индивидуальное рационное питание, десятки и сотни тысяч, как оказалось, в том числе для армии, ИРП, то, что называем, сухпаи, 100 тонн гуманитарного груза, шлемы, бронежилеты и так далее, это официально. Костюмы химзащиты для инженеров и так далее. А если официальное, как оказалось недавно, и в самом Израиле это подтвердили, что израильские военные концерны передали как раз антибеспилотные, антидронные системы, хорошие системы. Израиль один из лидирующих не только по дронам, но и антидронам системам. Передали своим дочерным компаниям в Польшу, понимая, что Польша передаст это все в Украину. И в Израиле это знали. Теперь ключевое здесь, что израильское правительство это знало и ничего не сделало, оно не торпедировало это. И формально передали полякам. Ну да, знали, что поляки передадут это Украине. И опять же, правительство это знало. Могла это торпедировать, могла это остановить, но не сделала, не остановила. И такого на самом деле много. Это вершина айсберга. Известно, что израильские компании военные, концерны, как Elbit и так далее, они продают системы Украине по неофициальным каналам. И это системы военные, но не наступательные, так сказать, то есть не ракеты, скажем, не ракеты, не какие-нибудь, не знаю, ударные дроны, а системы. Это системы какие? Навигация, антидроны, связь, для техники системы. Это очень важно, кстати, потому что любая техника, если она без системы, это просто кусок железа. То есть системы очень важны, нужны. У кого современные нужны, хорошие современные системы, особенно навигации, связи, тот и победит. Кстати, возвращаясь к первому вопросу, разгром ВСРФ в Харьковщине во многом связан из-за того, что у них ужасная связь. У них очень плохая связь, и они с друг другом очень плохо связаны, их подразделения. Поэтому нужно разделять очень четко, что официально заявляет Иерусалим и что у нас происходит за кулисами. Есть вещи, как слухи, которые это слухи в СМИ, так как, например, Моссад помог украинским спецслужбам найти российских кротов, выявить их в Киеве. Это слух, то есть непонятно, может быть, да, помог, то есть вполне мог, то есть известно, что Моссад действует в Украине, как и везде, в принципе. А может быть и неправда, может быть, этого и не было. А с передачей, продажей военных технологий через Польшу, да, это оказалась правда система, антидроны. И у нас получается такая картинка, что Иран поставляет дроны, а Израиль поставляет антидроны. Все очень логично. Ну да, согласен. В последнее время очень многие говорят, в том числе и вы, по-моему, да, публиковали у себя пост, разговоры о возможном развале России, да, после проигрыша этой войне. И мы в то же самое время наблюдаем достаточно такую интересную картину в той же России. Да. Мы знаем, что у Рамзана Кадырова есть свой полк, да, и он призвал создавать добровольческие батальоны во всех регионах, и как-то с большим энтузиазмом некоторые губернаторы откликнулись на этот призыв и начали уже формировать эти полки.
Означает ли это, что губернаторы готовятся к возможному развалу России и создают какие-то свои войска для того, чтобы защищать территорию, которую они управляют? Вообще, насколько обоснованы эти разговоры про возможный развал России после проигрыша этой войны? Ну, во-первых, да здравствует феодализм. Вот, то есть мы видим, что каждый феодал со своим феодом вот, здесь будет все организовывать войско. Но я думаю, очень многие в субъектах, они смотрели на того же Рамзана Кадырова, у которого есть своя маленькая армия, и завидовали. Вот, почему это вот у него есть своя армия, там, с броневиками, вот, спецназом и так далее, прямо армия, а у нас нет. Как бы. Вот. Если монарх, который объединяет феоды, будет слаб, то почему бы феодам не найти себе новых патронов там, и не попытаться уйти куда-нибудь под другие зоны влияния? Там, вот, Кавказ уйдет к Турции, возможно, вот, Азия, там у нас есть Китай и не только. Вот, какая-нибудь Ингерманландия, там вот есть ну, страны там Балтии, вот, Скандинавии и так далее, и так далее. И насколько обосновано вопрос о развале России? Часто говорят, что это нереально, в том числе потому что ядерное оружие, но люди забывают, что развал Советского Союза считался тоже нереальным, как раз во многом из-за фактора наличия ядерного оружия. То есть считалось, что там ну, будут какие-то у них процессы, демократизация, либерализация, ну как по пути Китая все пойдет, вот как-то там они там придумают себе какой-нибудь социализм с русским лицом, как у них там называется, социализм, то есть спецификой. Социализм с русской спецификой, как это в Китае, социализм с китайской спецификой официально называется. Вот. Дальше там будет происходить дальше развитие там, рынка, всякое такое, но развал это не будет самого, но он развалился. Вот он развалился, и мы видим, что даже Западу пришлось спасать, кстати, Россию. Гуманитарная помощь, ну, много грузов гуманитарных спешило в начале 90-х в Россию, чтобы там люди просто не умирали с голоду. Вот. Поэтому сегодня такие вот деятели, как генерал Бен Ходлис, например, да, трехзвездный генерал США, на минуточку, вот, ну, пишет статью, колонку о том, что вот Россия развалится, нужно к этому готовиться. Потому что, чтобы не было ситуации, как с Советским Союзом, что это было неожиданностью. То есть только вчера они вроде бы там строили перестройку и хотели проводить либерализацию, а сегодня они там садятся, Ельцин вот, и компания подписывают документ о создании там СНГ, который казалось, ну просто как бы вот, и независимых государств, ну СНГ, да, союз независимых государств, то есть суверенных. Вот. Это для всех было шоком. Вот. Как так-то? Что все, нет Советского Союза, закрыли лавочку. То же самое может произойти с РФ. Почему нет? То есть нет ни одной причины, почему это не могло бы произойти. Известно, что еще в 90-е годы были акты сепаратизма и попытки расчленения развала, помимо Ичкерии, вот, в том числе в Азии у нас было, вот, в Тыве, например, у нас было движение вооруженное, оттуда бежали этнические русские из Тывы, вот, и подавили это все тоже силовика, то есть российские силовики подавили это движение, причем оно существовало до начала нулевых, там, в 2003, если я не ошибаюсь, году, оно распустилось официально, вот, там, типа партия была, вот, за независимую, вот, там, вот, Тыву, вот, соединение, или Туву, или Тывы, вот, пусть меня простят тувинцы. Вот, ну, и... Татарстан, по-моему, тоже, да, заявлял свои претензии на независимость в начале 90-х. Да, конечно, там вплоть до того, что там, ну, это известно, да, то есть все эти вопросы, как они сглаживались, вопросы сепаратизма, вот, подчеркивания, ну, вообще запрет. Если бы этот вопрос не был бы таким острым, как опять же говорят, это все не актуально, то почему в России запрещено ну, вот, вообще разговор о сепаратизме? Да, дробление вот, России закреплено в Конституции. То есть, если вам ничего не угрожает, то почему нельзя об этом говорить? Ну, в каком-нибудь Израиле там шуточно делают какой-нибудь, был такой форум, например, Республика Свободная Галилея. Галилея — это север Израиля. Вот. На форум там какие-то евреи, право толка, лево толка сидят, общаются, говорят, ну, было бы хорошо создать Республику Свободная Галилея. И к ним израильские спецслужбы не приходили, вот, там, и говорили, ах, вы такие вот негодяи, и сепаратизм разводите. Ну что, понимаешь, что это нереально, этого не будет. Никакой Республики Свободной Галилеи никто не сделает. Если бы в России это было бы нереально, тогда бы они бы так строго не карали бы за сепаратизм, дай бог. Вот. Это можно легко там на долгие годы где-нибудь в лагеря вас отправят вот, за такие, как бы, только дискурс, разговор. Я говорю сейчас не про создание каких-то сепаратистских движений, а именно только про сам разговор. Вот. Поэтому то, что сейчас все об этом заговорили, вот, от Бен Ходлис, вот, в том числе и в Украине, вот, это говорит о том, что сейчас этот нарратив делают не маргинальным, а наоборот его выводят из маргинального в главный вот, дискурс, то есть вот, основной дискурс. То есть если мы говорим о будущем в России, даже те, кто, кстати, вот, выступает, российская оппозиция за эту республику, вот, русскую республику национальную,
Тоже там уже, я разговаривал с некоторыми, они говорят, если там это будет без Кавказа, без Сибири, хорошо, главное, что это была демократическая вот русская республика. Вот, там только вот Москва, то есть то, что когда-то была Московия и там какие-нибудь области вокруг. Вот, то есть даже среди российской оппозиции вот, уже можно такие вот настроения услышать. Они пока публично это не заявляют, но в личных вот беседах с ними вот, я такие настроения я слышал. То есть они говорят, если уж так, то, наверное, лучше, чем вот путинская империя, которая кровавая, и которая ничего хорошего не делает никому, в том числе и русским ничего хорошего не делает. Ну там, по-моему, кто-то недавно из российской культурной элиты, по-моему, Карен Шахназаров, если я не ошибаюсь, по-моему, был спор у него с Путиным по поводу этого Кавказа, о необходимости отпустить Кавказ. Да, Кавказ, потому что ну, зачем мы их держим силой? Понятно, что его держат как бы силой и дотациями. Вот, если армия будет слабой и дотации не будет, Кавказ легко уйдет. Ну, им есть куда уходить. Как бы. Ну, тогда получается, что Рамзан Кадыров как бы смотрит далеко, потому что мы видим, что ну, шутят, что его войска, это в основном тикток войска, он особо не расходует свои силы в Украине, да, то есть они по разным сообщениям... страдали. Они по разным сообщениям там просто выполняют роль заградотрядов, но не вступают в активную фазу войны, то есть не на передовой. Получается, что Рамзан Кадыров придерживает свои войска для другой войны, не войны в Украине. Но нужно понимать, что он хитрый жук, но не был бы хитрым, столько бы власти не удержался. Он прекрасно понимает, скажем это по-другому, наверняка он в первые месяцы, когда увидел, что Украина эффективно бьет ВСРФ, он понимал, что так или иначе ВСРФ очень обескровит и побьют. Вот. Поэтому он сохраняет свою личную гвардию, свою личную армию. Потому что он не понимает, не знает, какая будет дальше ситуация, а может какой угодно быть. В этой какой угодно ситуации, как там Мао Цзэдун говорил, винтовка рождает власть. У кого в руках винтовка, тот будет определять судьбу. Как и России, так и субъектов, так и Кавказа, так и Чечни, так и всего. Рамзан Кадыров, как человек все-таки не глупый, вот, да, он кровавый, вот, он ненавистный и так далее, но нужно признать, что он не самый глупый, скажем, человек и так далее. Он сохраняет свои вооруженные силы, прекрасно понимая вот этот тезис, максимально действительно верный. Винтовка рождает власть. Вот. И тут же много сценариев открывается. Вплоть до того, что я слышал, там кто-то, историк Марк Солонин, например, утверждает, что Рамзан Кадыров будет будущим правителем России. Вполне не просто. Ну да, если такая версия. А именно правителем России, да. Вот. Ну я не историк, как бы и не политолог, но вот даже и такие мнения есть. Ну, посмотрим, что с этим будет, но в любом случае желаем Украине побыстрее восстановить свою территориальную целостность и победить в войне. Игорь, большое спасибо за то, что пришли к нам в эфир и прокомментировали ситуацию. Спасибо. Друзья, это все на сегодня. Подписывайтесь на нас в YouTube, подписывайтесь на нас в Facebook. Делитесь этим видео, ставьте лайки, чтобы его увидело как можно большее количество людей. Увидимся в четверг в 18:00.